Відпочинок на природі актуальна тема нині, особливо для любителів пікніків, для працівників вільногірського гірничо-металургійного комбінату та їх родин, які мають змогу і бажають провести вільний час на заміських базах відпочинку підприємства. Буде корисно отримати професійні поради лікаря стосовно здорового відпочинку, які загрози чатують на відпочиваючих на природі та як не зіпсувати приємний відпочинок боротьбою з інфекцією. Такі питання ми поставили лікарю загальної практики сімейної медицини. Поздней весной и летом люди часто небольшими компаниями выходят на природу. Там, естественно, устраивают пикники, купаются в реке, наслаждаются природой. И чтобы этот отдых прошел без последствий, к примеру, желудочно-кишечных заболеваний, отравлений, нужно отнестись к этому отдыху внимательно. И особенно отнестись внимательно к тому, что брать с собой на природу. Организм человека устроен таким образом, чтобы уберечь нас от опасностей, которые поджидают на каждом шагу. Например, желудочно-кишечные заболевания. Желудочно-кишечные заболевания на природе возникают тогда, когда, допустим, люди берут с собой на природу несвежие продукты или недостаточно хорошо их обрабатывают. Желудочный сок, слюна предотвращают развитие этих заболеваний, но иногда и они не срабатывают. Самый простой и действенный способ избежать желудочно-кишечных заболеваний ⁇ это соблюдение элементарных правил гигиены. К примеру, даже на природе, перед приемом пищи обязательно помойте руки, проследите, чтобы это сделали ваши дети. Но если после отдыха вы также чувствуете себя нехорошо, и симптомы не проходят в течение суток, конечно же, тут надо обязательно обращаться к врачу. Лечением должен заниматься специалист, не занимайтесь самолечением. Так что же положить нам в продуктовую корзинку? А от чего стоит отказаться, идя на отдых, чтобы вернуться в хорошем самочувствии? Вообще на природе самое популярное блюдо это, конечно же, шашлык. Важно приготовить его безопасно. Для этого не покупайте мясо на стихийных рынках. Мариновать будущее блюдо необходимо не менее 24 часов, поставив его в холодильник. На пикнике кусочки мяса нужно хорошо пожарить на костре, чтобы оно было достаточно прожаренное. Не берите с собой на природу консервы. Но если вы уже взяли, не смогли отказаться от консерв, не ставьте их на стол под прямые лучи солнца. Вместо солений на природу лучше захватить свежие овощи и фрукты. Не стоит мыть овощи и фрукты в источнике рядом с отдыхом. Это также может быть опасно. Вот такие наши пожелания вам на отдыхе на природе. Будьте здоровы.